Так было до ремонта. Тут я накидал план, как должно быть. Трэш, хардкор, рок-н-ролл. Короче, палет от пола. Вот сняли. Это лага вот посерединке. И куча мусора. Да, вот еще сверху вот здесь тоже бетонная фигня, нужно ее снимать, чтобы кирпичи оголить. Там небольшая арочка есть. Сегодня 12 января, третий день работы. Металлические вот лаги. Такие прям здоровые рельсы. Сняли вот весь пол. Он состоял вот из палетов, из примерно таких вот и досок здоровенных лагов. Вот столько мусора уже накопилось за 3 дня. Вот по электрике еще тут я начал делать. 4-й день стройки. Остались полы, на которые будет металлический профнастил будет у него класться. Вот, с проводкой осталось еще разобраться. Оказывается, в розетках не 2,5 квадрата было, а просто около 2 квадратов. Придется поменять кабель. Здесь будет вот профнастил, короче, на полу, а сверху керамзит и стяжка. По итогу пол выравнивается, и на него кладется будет ламинат. И вот он, профнастил. Металлический. Стоит, конечно, не дешево, но тем не менее остается только вот маяки здесь. Выставляют по маякам. И будут керамзитом засыпать, и сверху бетон пойдет. Ну а я тем временем куплю кабелечек. Буду сейчас заниматься. 20 января. Зимний пол скоро будет витаминтом сверху покрывать. Вот это уже металлопрофиль для гипрока. И закрывается акустик плюс. Не остается республика еще до сих пор. Не забывается до конца. Полы залиты. Гипрок начинает забиваться. Сегодня воскресенье, 23 января. Вот витонитом еще будет выравниваться полы, короче. Ну, по электрике вроде как практически все. Ethernet прокинут к потолку. Будет проектор и потом второй ярус. 27 января. Вот уже гипрок сделан, розеточки стоят. Потолок еще не сделан. Вот здесь тоже сделано. Короче, февраля. Шкафчики. Установил, короче, все для зимней одежды. Внизу обувь. Сверху полочка для этого и эти самые. Ну, типа вешалочка. Все дела. Ну и второй, соответственно, для летней. И еще вот такая. Вон двери установили.
Покрасил сегодня подоконник. Второй ярус. Вот так. Через год это выглядит вот так. Кошачий лоток, проектор, окно, диван. Это вот зеркало, тут полка. Гитары. Ну, короче, здесь вот целый тоже подземный мир. Вверху спальня.